посмотрим. Акулы-то у них, блин, есть. Настеньки, им Акула. понравилось. А у дамы он синяя херня. Это да, у меня только 15. У меня тоже где-то так же. Дьявол, вон, Наверное. глянь, из ВВС-очки уже настрелял, блядь, десяточку. Красава. Да надо наверху идти. Заебаться ликвидации. Мне Ну, пофиг, не. я могу сходить. Мне еще 3 надо акулы получить. У меня все акулы есть. Уже. А у меня единственная акула, которую я не хочу себе, это за медика. И она У меня единственная акула за есть. медиком. Так обычно и бывает. Граната! Бля, нихера себе. Что там, они идут, они просто. Идет, где ступеньки каменные. Меня можно резать, кстати, капрал. Если быстренько так втихаря. Идут, сейчас будут заходить, скорее всего. Капрал, ресы. Все, заходит в ВСС-ка. На мусоре ВСС. Справа. Блять, пуля ты пролетел. Справа же. Меня можно резнул. Я тут валялся вообще, воняю уже. Да все, двое осталось. Остался один штурмовик возле тебя, Капрал. Как он меня через Что эти я он бочки слышь, убил? стреляет. Он, Ребята, кстати, он очень под метко лесами, стреляет. под лесами, ребята. Не под лесами, он где-то по тут, возле моста, возле домика. Меня твой Макмиллан отвлек. Хватай, он полностью. Или один раз успел выстрелить. 9 патронов. Блять. Он за лесами, под Ты лесами. слышишь? лесами. Что за бред? Ну, блядь, выстрелил в капрала, убил, коды и меня запуска еще на патронов базу. хватило. Финт на тебя идет. Идет. Идет Ребят, на вдвоем тебя. встретьтесь, вдвоем. Капрал, его. мочи. Все, отлично. Красавчик. Меня, ребят, еще, это Фанталис спрыгнул. Я думаю, еще один идет. Микки Херо знает где. Проверьте респу. Может, где в воде залег. Где какой-нибудь там. Да резни, ну куда Дайте же? аптечку. Врача сюда! Ебать, прикольно. Да относи коды, она замышалась. Вон, Или наверху. ФК. Мы Наверху. закрепили Да нет, вон Это- наверху. На этой. Я думаю, На меня уже домике 3-й был. раз собьют. и доставьте их на нашу. Бля, ну он мне так быстро, я вылетел мне с одной пули. У меня это. У меня антихеда нету, елки. Я тоже себе хочу Макмиллан. Ну, блять, я надо уже 7000 кредитов. Граната! Зацепил Я попал, просто. понятно. Бля, ты сука, ебаная. Как так нахер? Да бля. Давай еще раз. Похрену. Я готов. Разлегся. Винты прокидывают там. Просто Еще всё. будет в порядке! Да мне этот ценный ВССник надоел. Кидаю гранату! Либо Макрос он так хорошо шьет, я не знаю. Но он просто прям разрывает. Давайте врывайтесь, они раки вообще, блин, конченые. Мы боимся их. Они жопами встречают. Ага, только старый гость рубит, только по головам, блядь. Да ёбаный. Бля, вот Я же за- говорю, их рашить не надо. Они толпой все время встречают. Одни медиками, я говорю, они медиками крысят в углах. Что мы Надо сделали? Джонни, там еще у лесов. Потихоньку будем проходить, потихоньку. Вон, мочи. Видишь, они еще резаются, блядь. Вверх еще. Он ВССник шьет, блядь. В точку прям, как будто, мне кажется. Там еще мед с дефиком. Прям резает. Теперь давай, Джонни, мочи. Ёлы-палы. Буду Остался один. биду бить всех. Один зверюга остался. Он темная лошадка. Бросается. Хулиган. Огрызается. Вон он, бля. Мочи. Джонни, бля, полкоманды. Мы можем вообще выходить. Они жопой встречают. Заполучите коды запуска. Отстрелим троих-четверых, потом пойдем. Ну да, сейчас отстрелим немножко, минусуем там, арестуемся сами. Один наверх посадите. Сейчас опрокинется. Граната! Несуйся. На втором этаже на кодах есть. Ебать, уже 8, блядь. Бля, меня что? Винты есть. Да, нашего одного забрали на это. Че, медик Бля, сука. подсаживает?
Пошли, капрал. Пошли наверх, подсажу тебя. Резнешь, капрал. Блять, снизу. Подожди, я просто лечу. Блять. Снизу идет, ребят. Бля, да сука. Что за хрень, я не понимаю. Капрал. Капрал, ты идешь на трупы или нет? Нахуй, блядь. Я тут лучше посижу. К тебе идут сейчас, Аня, не идут. Они, короче, бегают, рисуются там вообще повсюду. На леса залазит, уходит назад в домик. А, нет, штурмик к тебе идет. Сейчас, он на крышу запрыгнул над тобой. Ну, у тебя мало вариантов. Да их всего лишь. Да я тут лучше посижу. Да их всего Их всего лишь 8. Да, их 8 штук. У тебя во 12-20 патронов. Ваншотишь, и будет все ништяк. Где-то тут он перед тобой бегает. Вот он. Вот теперь уебывай отсюда. Вот он, слева есть. Снайпер. Мы проиграли. Наша команда А у меня уничтожена. ХП не было после этого, мне надо было лекнуться. Захватите коды запуска. Честно, меня снайперы, ты штурмовик напрягают. Почему-то они такие макросники, мне кажется, Да, вот жесткие. сейчас капрал, естественно, ты накосячил. Потому что я тебя звал, ты должен был идти. Резать. Фроста бы убили, если бы я не Ну лечил. просто и так убили, ёпта. А Ну, нужно было Фроста идти забрал. поднимать. Фроста Ну забрал. да, я забрал одного. одного забрал всего лишь. Да, Танталис, куда вы побежали? Да хватит, они уроды, ну их в жопу, блядь. Чё они такие меткие, мрази? Не идите к ним только. Да, почему они такие уроды? Уродские уроды. Блять! Вот видите, я ушел, жопа просто. Блять, уходишь, называется, все, пиздец, ебать. Там же, блядь, хуй знает, куда смотрят все. Бля, у меня патрон сейчас не хватит на них. Бля, сука, меня медики перестреляли с пистолета. Я фонарю, они просто мясом давят. Омега, Бля, заходи, опасно. если что, к нам, Омега. У нас есть места, а то у нас 5 против 8. Да. Да ёб вашу мать. Раша через леса все. Давай так же, их всего 8. Смотри, да они, блин, оперативно рисуются, блин, они тупо числом давят, сволочи. Да хули числом, блядь, ну куда? Танталис вот опять подпиздили вперед. Ну куда вы идете? Да? Надо, блядь, Ну, отойти. Нас меньше, блядь, хуй знает на сколько, блядь, а вы идете на них, блядь. Нас уже 6. Ну, Да Омега, и похрену, за да что? похрен. Да все равно сейчас вот этот Омгок, он сейчас вперед пойдет и сольется, потому что он прокидывку бросил. Там кто-то лежит, бля, урод. Ну в жопу этот говно кусок. Как он убивает, я не пойму вообще. Можно резнуть. Че, я это убью, эту суку. Бля, ну и в жопу. Не буду рисковать. Умри, мразь. Винты есть. Да, Снайпер да, на вижу, винтах. вижу его. Блядь, хуёво вижу. И медик Да еще блин. там же. Да вот уроды. С гребаного песта, блин. Блядь, почти убил он меня. И честно, мне патронов не хватает. Никогда все ящики не засовывал тут со скарашем. Спасибо, кто там. Все, одни медики остались. Вон снизу один. Возле... Еще двое там. Ребят, все с площади идут. Ой, с левой стороны, короче. Один наверху и двое снизу. Капрал, ты на них идешь. Ух, ебать, тут толпа, Я же тебе блядь. сказал, все там, блядь, ебать там толпа. Так ты сказал, один сверху, двое снизу. Ну, Сейчас я. Я думал, двое снизу там, блядь, стоят, а там их 4 снизу. просто я снизу Беги. прикрываю просто. Право, посмотрите мне. Беги, беги, беги. Вон, пацан. Миссия выполнена. Мы Бля, он по мне стрелял, ни хрена себе. Я так урод так еле-еле проходил. А ты-то думал. Не Кстати, раз. у меня убил бы патронов 10, наверное, из-за этой саги своей. Сейчас самое главное вернуться к дверям. Главное дефить жестко. Сейчас медики как зайдут со своими волынами. Вот Блин, охрененно зашел. Возле дырки, Танталис. Леса есть. Леса, да, зашел. коды запуска. Это, Джонни, бегаешь кругами за ним. Мне Блять, патроны не было. убили. А, еще снайпер там. Коды ёб твою мать. запуска возвращены. Пиздец. Че вы на Микки первом Маус, этаже блядь. крыситесь, если коды на втором лежат? Ребята, вы что делаете? блядь? 4 Да вдруг человека. они... Да что, вдруг, ебать, 4 человека первый этаж держать? Раунд начался. Это дебилизм полнейший. Кидаю гранату.
Заходит уже с кишки. Бля, да нихера себе уроды. Заходит, по подвалу трое идут, по подвалу идут трое. Будут подниматься. Один минус. Один минус, да, двое в подвале сидят. Винты. А, вон он. Залазит, выходит из подвала бобена. Двое вышли из подвала. Ебать их тут. Ебать. Первый Отлично, этаж. убиты. Убиты. И там еще один был, 4 было. Зашел. Резать, давай. Блять. Первый этаж еще. И зашел. Фин сзади, Фин. Первый этаж лестница. Первый этаж, Амиго. Еще там есть. Идет. Ушел вниз лестница. Рестлит. Там двое медиков. Винты. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил всех наших бойцов. Да, Сохраните давайте, коды блядь, все запуска. наверх. Давай, да, наверх. Раунд начался. Я смотрю сейчас леса. Винты кто-нибудь, гляньте из стрелков. Благодарю за... Я венты гляну. Бля, меня Какая на пол... граната? Меня, сука, на полный крест прокинул. Винт заходит из лесов Пичелань, вроде. залезли наверху, блин. Да бля. Я тупо прокидками выносит. Знаешь, что я предлагаю? Прорашить их нафиг. Коды запуска взяты. Да, блядь. Давай, да, ну, ебать. Да блядь. ты... Давайте через кишку сейчас прилетаем. Просто Смотрите, выносим там, все, что стоит. там через идут окна. кишки, через кишку ходят медики. я Народ, вижу. все через кишку. Все через кишку. Раунд начался. Кто там опять такой непослушный-то, бля? Танталиус. Елки-палки. Просто еще есть права. Да, блядь, ты что? Наша команда разбита. Нихера себе. А вы где были, как бы слились-то? Меня в гранаты ёбнули, нахуй, еще кого-то гранаты, блядь. Да как-то они оперативно все, блядь. Ну да ладно, хуй с ним, блядь, у нас меньше намного. Да, конечно, они нас еле разматывали. Особенно на штурме. Вообще нихера ничего сделать не могли. А тут, разумеется, когда раш, и просто тупо стволов не хватает, чтобы полить. Тут и так половина народ на прокидках подыхает, блин. Получается, летит где-то около 16 гранат, блин.